Привет, сейчас буду паковать эти две флейты Мира. Они достаточно одинаковые, но, конечно, чуть-чуть разные по звуку, ибо тростник, это всегда по-разному, всегда уникально. Вот, но я постарался сделать их, как минимум по строю, они совсем одинаковые, у них одинаковые аппликатуры, и они практически идентичны тому, что у тебя уже есть. Это уже будут у тебя три флейты Мира. Вот. Даже не знаю, с какой начать. Допустим, с этой. Так, значит, у нас вислевая аппликатура основная, но есть си бемоль и си бекар под мизинцем. Вот, и верхняя до у нас играется при всех открытых. Дырк снизу. И си бемоль у нас вот такую аппликатуру имеет. И вторая буквально в таком же строю. Вот, хроматизмы все присутствуют от самого нижнего си бемоля до верхнего до, между ними везде есть хроматизмы. Да, это была полная хроматическая гамма. Я пока в ней не виртуоз, ну и не надо, наверное. Но она присутствует. Вот. Ну, а вторая октава уже только с достройками полудырочными. В общем, в такого типа флейтах Мира предусмотрена в первую очередь полнохроматическая первая октава. Чуть-чуть перетерпел дизайн, редизайн свисток, он теперь более такой лаконичный. Вот, в нем, как обычно, роговый лабиум и армированный канал. Вот, при возможном промасливании в будущем, если соберешься, теоретически, может, это не надо будет делать, но вдруг надо, конечно, стараться маслить так, чтобы во внутренний вот этот канал масло не попало, потому что его оттуда довольно непросто вычистить. Вот. А все остальное можно смело маслить. Вот. А вот свистковый канал маслить не надо. Он пластиковый, ему масло не требуется. Вот. Но обе флейты довольно неплохо промаслены. В общем, думаю, вы подружитесь. Всех благ, напиши, когда получишь. А, да, надо попробовать. Я, кстати, не пробовал. Надо попробовать сыграть на двух. Это надо, ну, надо привыкать. Да, и, конечно, циркулярным дыханием на этих флейтах очень легко играть тоже. В общем, играется как на волынке. Это, ну, скажем так, не на всякой флейте
Не на всякой флейте можно играть циркулярным дыханием, но на флейтах мира это делать очень-очень несложно. Всех благ.